После развала СССР культура России оказалась в очень тяжелом состоянии. Потеря духовности и цели, снижение уровня жизни, неконтролируемый поток псевдокультуры из-за рубежа привели к деградации культурных ценностей. Суровые годы 90-х, начало 2000-х преподали человечеству жестокие уроки. И только спустя десятилетия люди стали понимать, что культура была и остается фактором национальной безопасности, условием дальнейшего присутствия России на карте мира. Сегодня на территории Кушвинского городского округа работают 8 учреждений культуры. 3 – это учреждения культурно-досугового центра, 3 – дополнительного образования, библиотечно-информационный центр и Кушвинский краеведческий музей. Старый, добрый, манящий дворец культуры горняков. Ныне городской центр культуры и досуга. Знавал он и лучшие дни, когда на развитие искусства и культуры в советские времена выделялись кругленькие суммы. Кушвинский дворец культуры является культурным центром города, где проходят все праздники, фестивали, конкурсы, концерты, театрально-зрелищные и выставочные мероприятия. Успешно реализуются проекты для людей с ограниченными возможностями здоровья. Это учреждение было открыто в 1955 году. За годы своего существования пройден большой творческий путь, сложились добрые традиции, накоплен богатейший опыт. Но с течением времени, когда проходила трансформация общечеловеческих моральных ценностей, культурная эстетика тоже требовала перемен. Между тем, Кушвинский дворец культуры оставался долгие годы неизменным. И только с середины 2010-х годов жители Кушвинского городского округа стали отмечать новшества, происходящие в доме, где живет праздник. Кушвинский дворец культуры является центром притяжения Кушвинского городского округа. В наш дворец ходит более 700 человек. Как ребята маленького возраста от 4 лет, так и взрослые до 90 лет. В Кушвинском дворце культуры более 50 клубных формирований. Занимаются ребята и взрослые разного рода деятельностью. За последние годы в Кушвинском дворце культуры произошли огромные изменения. Была произведена реконструкция зрительного зала, замена театральных кресел, замена звукового оборудования, светового оборудования. В фойе дворца была произведена замена старого паркета на новый. Также отремонтирован фасад дворца. Обустроен туалет для людей с ограниченными возможностями здоровья. Благодаря неравнодушным жителям парк Кушвинского дворца культуры попал в программу формирования комфортной городской среды. И в 2 этапа 2019 и 2020 год произошла реконструкция парка. В парке организованы детские площадки, спортивные площадки, скейт-площадки. Огромная сцена для выступлений и для проведения массовых мероприятий для жителей Кушвинского городского округа. На сегодняшний день мы продолжаем ремонтные работы внутри здания Кушвинского дворца культуры. И будем прилагать все силы и усилия для того, чтобы парк Кушвинского дворца культуры продолжал радовать население Кушвинского городского округа. Масштабные изменения также произошли и в кинотеатре «Феникс», знакомый большинству горожан старшего поколения как кинотеатр «Октябрь». Новый вектор развития кинотеатр получил при новом директоре Владимире Першине. В 90-х произошло разрушение всей киноиндустрии в целом. Пострадали не только кинотеатры, но и киностудии. Не было финансирования, не было денег. В 2000-х в нашем городе кинотеатр стал превращаться в киник, в котором проводились только дискотеки для подростков и молодежи. И не было фильмов. Лишь изредка фильмы показывали для школьников в рамках киноуроков. В 2010 году из киника стали превращаться в кинотеатр «Феникс». Директором стал Першин Владимир Иванович. Название было выбрано такое символичное – кинотеатр «Феникс». Как возрожденное из пепла здание попало к нам как руины, абсолютно разрушено. Были проведены многочисленные работы, которые зрители могли не замечать. Это замена всех систем коммуникации, замена электричества, что сделало здание безопасным для посещения. После проведения ремонтных работ и восстановлению самого здания стали заниматься работами по его обновлению. Были проведены работы по ремонту фойе, по ремонту фасада, приобретение нового оборудования, приобретение новых кресел. В 2013 году было поставлено новое кинооборудование современное. Сегодня репертуар кинотеатра «Феникс» не отличается от репертуара любого столичного кинотеатра. Он рассчитан на взрослых и детей. В кинотеатре оборудована комфортная зона,
которая позволяет зрителям смотреть в уютной обстановке фильмы. Но кинозал – это не только показ новинок кинопроката, это еще и кинопраздники, киноуроки, ретро-показы, интересные и незабываемые промо-акции, тематические просмотры. А еще кинотеатр «Феникс» также обеспечивает культурный досуг пенсионеров и инвалидов Кушвинского городского округа. Сейчас в стадии развития и выполнения находится государственная национальная программа «Доступная среда». Мы установили уже пандусы, было приобретено специализированное оборудование, тифлокомментирование, субтитрирование. Определены места для инвалидов-колясочников в кинозале. Наш кинотеатр сейчас соответствует всем параметрам безопасности, которые введены законодательством. Установлено видеонаблюдение. Киноаппаратное оборудовано с автоматической системой пожаротушения. В 2020 году были проведены косметические работы по ремонту всего фасада здания. Также был сделан новый проект по изменению лицевой стороны. Был заключен договор на проектирование новой вывески на фасаде. В 2019 году кинотеатру «Феникс» было передано здание, которое знакомо многим как клуб имени Шиханова. Сейчас это второй современный кинозал «Феникс Плюс», где также организован просмотр кино и мультфильмов. Помимо этого, здесь проводятся занятия клубных формирований. Живучесть корабля зависит от слаженных действий экипажа. Такой лозунг и такой девиз работает у нас на протяжении уже 20 лет в нашем Центре культуры и досуга. Каждое десятилетие в нашем Центре культуры и досуга оно особенное. За последние 10 лет в Центре культуры и досуга поселка Баранчинского отмечается качество предоставления услуг, разнообразие программ, форм содержания и деятельности. Особое внимание здесь уделяется укреплению материально-технической базы. Так отремонтирован пол и стены в зрительном зале, приобретены новые театральные кресла, одежда для сцены, обновлено музыкальное и световое оборудование. Все это сделало мероприятия, проводимые здесь, современными, яркими и зрелищными. За 10 последних лет дважды наше учреждение становилось лучшим учреждением, которое функционирует на территории сельских поселений Российской Федерации. За 10 лет 10 работников становились лучшими работниками Свердловской области, также работающих в учреждениях культурно-досугового типа. 2 сотрудника становились лауреатами премии губернатора Свердловской области и также премии Министерства культуры Свердловской области. Многогранность деятельности нашего учреждения отмечается, конечно, в направлениях. Это и цирковое искусство, хореографическое, вокальное, театральное. Ноу-хау за последние 3 года стало, что творческий коллектив, состоящий из мудрых, профессиональных, амбициозных людей, и я хочу еще отметить, что здорово, что когда именно такой симбиоз мудрости и молодости сейчас в нашем учреждении культуры. И интерес-то в том, что каждый руководитель носит свою лепту именно в развитии этого направления. Одно из основных направлений работы учреждения – это привлечение внебюджетных средств, участие в конкурсах, где предусмотрены гранты. В результате конкурсных отборов Центр культуры и досуга получил грантовую поддержку в размере 500 тысяч рублей. Все эти средства были направлены лучшему коллективу, которым был признан образцовый коллектив «Танцевальная студия «Юность», руководитель Гульнара Веселова. Благодаря такой материальной поддержке по проекту «Мы живем на Урале» было изготовлено более 70 изделий, где в концертных костюмах отражается и расписывается весь колорит нашего многонационального Урала. А в 2020 году в рамках нацпроекта «Демография» за участие и победу в областном конкурсе «Здоровое село. Территория трезвости» было получено денежное поощрение 400 тысяч рублей. Эти средства решено было направить на установку детского уличного комплекса. Есть и далеко идущие планы. 6 мая 2022 года нашему Центру культуры и досуга будет целых 100 лет. За этот век, конечно, было большое количество событий, и каждое десятилетие, и каждая эпоха – это свой этап, своя страничка красивой культурной жизни на территории нашего поселка. И, конечно, хотелось бы создать новое здание в связи с тем, что наше учреждение функционирует с 1867 года. И было принято совместное решение о том, что мы сейчас выходим на новый уровень, выходим на конкурс по проектированию на строительство нового Дворца культуры, Центра культурного развития с размещением музыкальной школы искусств. Наши услуги предоставляются для жителей в возрасте от 3 лет до 100 лет. И нам очень почетно, что к нам приходят жители в возрасте старше 90
90 лет, и они находят себе занятия. Они занимаются и в вокальных, хоровых коллективах, также занимаются и в хореографических, именно для людей элегантного возраста. Среди учреждений культуры существенных достижений сегодня добились и учреждения дополнительного образования. Юные музыканты и художники, гордость педагогов детской музыкальной школы, Баранчинской детской школы искусств и художественной школы. Они не раз становились лауреатами международных, всероссийских и областных конкурсов, различных выставок и проектов. Огромный вклад в развитие культуры жителей Кушвинского городского округа вносит и библиотечный информационный центр. Библиотека сегодня – это современное учреждение, где сформирован не только уникальный книжный фонд, это еще и инновационные формы обслуживания. В Кушвинском городском округе 5 муниципальных библиотек. Все они расположены на разных территориях. В 2005 году на территории Кушвинского городского округа было создано муниципальное учреждение Кушвинский краеведческий музей. В 2013 году ему передали отдельно стоящее здание, где был проведен ремонт. Сегодня новаторство научных сотрудников и директора Натальи Колгановой проявляется в поиске и применении новых современных форм и методов работы с аудиторией. Проведение различных мастер-классов, интерактивных игр, мобильных выставок в современном дизайне. Все вместе – это культура Кушвинского городского округа, благодаря которой сохраняются и приумножаются духовные и культурные богатства России, Свердловской области и Кушвинского городского округа.